привет! Меня зовут Радомир. Сегодня я буду пробовать разжигать костер. Посмотрим, что это за будет. Для начала я возьму маленькие досочки. Я из них сделаю шалаш. Потом я возьму кору. И я должен засунуть ее под низ. Сейчас я буду ее поджигать. Сейчас я должен подкладывать маленькие. Но давно это все загорится. Я еще добавлю чуть-чуть коры. А много не будет ли? Нет, чуть-чуть. Зачем? Только Ты, конечно, очень зря, что так много подкинул. Костру нужен воздух, правильно? Ну вот, думай, что ты сделал не так. Ты положил слишком большие. А какие надо было положить? маленький. Маленькие. В этом твоя большая ошибка. Вот пойдешь ты в лес охотиться, ты что, вначале положишь бревно или щепку? Щепку. Вот. Вот, значит, надо сейчас большие убрать. Эти у нас большие, это вот... Нет. Пускай это будет. Нет, вот там, где у тебя огонь уже горит. А это? Это да. Вот. Положи лучше воду. Вот. И положи рядом. Положи лучше рядышком. Я буду добавлять еще щепку. Ты так можешь потушить. Пока лучше ничего не делай. Пока нужно разгореться. Ну что, разгорается? Как думаешь? Как на твой взгляд? Да, У тебя получилось разжечь? да. Маленький костерчик. Да, вот он уже есть, подгорает. Да, уже будет много, а мне я буду уже добавлять все больше и больше. А вот как думаешь, стоит ли разжигать в данном помещении большой костер? Нет, Почему? может загореться. Все, То есть ты соблюдаешь технику безопасности? да. И что ты для этого вначале сделал, перед тем, как костер разжег? Убрал всю траву и разгреб. Место под костер. Под костер.
Все уже горит. Хорошо. Мгм. Значит, если ты потеряешься в лесу, ты теперь сможешь разжечь костер, чтобы не замерзнуть или не проголодаться, правильно? Да. Вот сейчас надо. Я думаю, достаточно. У нас уже горел. Всем пока.